Всем привет! Сегодня мы продолжаем тему, начатую пару недель назад, о том, как проводить литературный обзор для написания будущей курсовой, дипломной работы, диссертации, ну и, в принципе, любой научной работы. В прошлом видео я объяснила вам, как и где находить литературные источники, по каким критериям их отбирать. В этом видео я постараюсь показать и объяснить, как систематизировать информацию из тех литературных источников, которые вы уже нашли и отобрали для своей научной работы. Надо сказать, что систематизация информации– это довольно сложная процедура, которая требует определенных навыков. С ней не всегда хорошо справляются даже опытные исследователи, не говоря уже о студентах. Поэтому, если после просмотра этого видео у вас все-таки останутся какие-то вопросы, не стесняйтесь, пишите в комментариях, и я постараюсь осветить их в будущих видео более подробно. Итак, начнем. В первую очередь хотелось бы отметить, что в современном мире информации становится все больше и больше. И это в полной мере относится и к научной информации, к статьям, книгам и другим типам научных публикаций. Поэтому относительно недавно зародился новый научный жанр– систематический литературный обзор. Такого рода обзоры являются самостоятельными исследованиями и могут быть опубликованы как отдельная статья. Если вы посмотрите высокорейтинговые журналы, ну, например, журналы из базы Science Direct, вы увидите, что статей с названием «Систематический литературный обзор» становится все больше и больше. Надо сказать, что такие исследования достаточно трудоемкие и очень полезны, потому что они дают представление о современном развитии соответствующей научной проблематики в интегрированном виде. Они, как правило, вбирают в себя результаты сотен работ. В первой части систематического литературного обзора вся палитра научных публикаций описывается в статистических терминах, а во второй части уже проводится анализ содержания работ или, как сейчас говорится, контент-анализ. Для студенческих, курсовых и дипломных работ, как правило, проведение систематического литературного обзора не требуется. Достаточно взять 50 с плюс источников и провести их контент-анализ. Но если вы аспирант, то уже стоит задуматься. Возможно, проведение систематического литературного обзора оправдано, ведь это может быть ваша первая научная статья. Таким образом, в зависимости от цели литературного обзора, то есть будет это опубликовано как отдельное исследование, либо это будет часть вашей работы, мы и выбираем, какой литературный обзор проводить и, соответственно, какое количество источников в него включать и на чем ставить акценты. Если мы говорим о систематическом литературном обзоре, то здесь акцент ставится на выявление динамики развития темы, то есть что в этой теме и как эволюционировала терминология, какие результаты когда прибавлялись и так далее. Статистики, как я уже сказала, чуть позже я поясню, что имеется в виду. Выделение приоритетных областей, выделение авторов, которые внесли наибольший вклад в развитие темы, ну и так далее. Если мы говорим о литературном обзоре как части исследования, то здесь в первую очередь выделяются основные результаты, на которые вы можете опереться в своей дальнейшей научной работе, и выделяется так называемый research gap. На русский не очень хорошо переводится, но имеется в виду, что это та область, которая еще остается плохо изученной, определенный такой пробел в научных знаниях. Выделяя вот такой вот пробел в научных знаниях, вы сразу перебрасываете мостик к основному содержанию своей работы. Итак, мы можем сказать, что литературный обзор как часть исследования– это такая версия light, тогда как литературный обзор как самостоятельное исследование, систематический литературный обзор– это такая версия hard. Давайте начнем с нее. Итак, что делается при систематическом литературном обзоре? Для начала выбирается максимальное количество работ по интересующей вас теме за ограниченный период времени. Как правило, это 5 лет. Если вы смотрите быстро развивающуюся тематику, то, возможно, стоит ограничиться 3 годами. Все зависит от ваших целей и от того, насколько много статей вы находите.
Дальше проводится фильтрация работ по аннотациям. То есть исключаются на этом этапе дублирование. Зачастую статьи могут встречаться в разных источниках, может быть, даже допущены где-то опечатки библиографической ссылочки. И бывает, что вы в поисковой системе находится как две работы, по сути, это одна и та же работа. На этапе фильтрации такие дублирующиеся работы, они исключаются. Исключаются некорректные ссылки, такое тоже бывает. Исключаются работы не по теме, то есть вы думали, что она соответствует вашей тематике, вчитались более подробно, понятно, что нет, тоже исключается. Работы на экзотических языках, ну, допустим, мне встречались работы на персидском языке. Понятно, что я их прочитать не могу, потому что поэтому и включать их в обзор совершенно нет никакого смысла. Также работаю в так называемых мусорных журналах, то есть журналах с очень низким импакт-фактором, с низким качеством, где нет доверия к результатам, которые там опубликованы. После такой фильтрации, как правило, остается уже более или менее обозримое количество работ, 100, 150, примерно так. И дальше уже проводится разбивка этих работ по годам, по областям знания. Это можно посмотреть либо по кодам работы, либо иногда у журналов непосредственно указано, к какой области знания они относятся. По ключевым словам, по авторам, по журналам, по странам, в которых работают авторы, по их аффилиации, то есть месту работы и так далее. То есть проводится вот такая вот разбивочка, и дальше по каждому типу разбивки набирается статистика, то есть считается, сколько работ попадает в каждую категорию, и каким-то образом это визуализируется, то есть строятся таблицы и графики. Ну вот на дальнем слайде я привела для вас картиночку из своей работы, которую мы с коллегами недавно проводили. Здесь вот как раз показано развитие тематики. Мы взяли развитие тематики с самого начала, как только она зародилась, как появился первый термин, который нас интересовал, это 98 год, и до года, в котором мы проводили исследование, до 2022. Мы отобрали все работы, которые могли вообще найти по различным базам данным, а потом провели фильтрацию только те работы оставили, которые нас интересуют. То есть это работы за последние годы и это работы, которые по каким-то набору критериям нам подошли. Как раз вот это видно на слайде, как красная линия и как синяя линия. Бывают и другие визуализации. Я вам сейчас покажу, это будет лучше видно. Ну вот, например, на данном слайде вы можете посмотреть уже визуализацию просто как таблицу. С левой стороны слайда вы видите таблицу, в которой представлены авторы, написавшие большее количество работ по данной тематике, количество публикаций, которые они написали, и количество цитирований этих работ. Это достаточно важный показатель, потому что чем больше цитирований работы, тем больше вероятность, что эта работа стоящая, и ее нужно обязательно изучить. С правой стороны слайда вы видите разбивку статей по журналам. Перечень идет журналов, в которые наибольшее количество работ было опубликовано, ну и, соответственно, сколько статей было опубликовано в каждом журнале и какая доля от общего количества статей здесь в этом журнале находится. Вот такой вот пример. Это не единственные как бы варианты представления. Вот, допустим, вариант представления по областям знаний. С левой стороны слайда это обычная круговая диаграмма. То есть здесь берутся все области знаний, которые идентифицированы в каждой статье. Здесь очень разные знания, потому что, опять-таки, это пример моего собственного исследования. Мы смотрели, как используется определенный математический аппарат в различных областях знания. Поэтому здесь такой широкий набор различных областей знаний. Если вы работаете в более конкретной узкой области, то, конечно, у вас такая круговая диаграмма, скорее всего, ну, не получится. Да? То есть там, если одна-две области, то тогда, может быть, нет смысла проводить такого анализа. В моем случае смысл был.
И с правой стороны слайда представлен распределение работ по теме, которое было сделано по ключевым словам с помощью специального программного обеспечения. Это у нас VOC Viewer, такое есть программное обеспечение, которое позволяет анализировать ключевые слова в названии статьи, в ключевых словах, в аннотации, и дальше строит кластеры работы, выделяют их различными цветами, чтобы можно было видеть, как работы по тематике между собой согласуются, какие там появляются между ними связи и так далее. Это очень классно и очень красиво, но надо сказать, что этой штукой еще нужно уметь пользоваться, потому что вот если вы просто загоняете все аннотации в эту программку, она вам посчитает по частоте слов, используемых в аннотации, не всегда у вас получится что-то, что вы сможете объяснить. Ну, допустим, у вас могут быть какие-то вспомогательные слова, которые часто встречаются, допустим, article или topic или aim, да, то есть те слова, которые часто используются в аннотации, но которые не несут никакой содержательной нагрузки, это по сути слова-связки. Или у вас будет большое количество терминов, и тоже, если вы и так работаете в этой области, понятно, что вы эти термины охватываете, то есть это будет тоже не очень интересно. То есть для того, чтобы использовать вот такие вот красивые программные продукты, позволяющие строить действительно красивые картинки, ну, здесь надо потрудиться. То есть это получается не так просто, не так быстро. Поэтому я показываю это как пример, но я не рекомендую в первом своем литературном обзоре заниматься вот такими вот картинками, потому что вы потратите много времени, а выхлоп из этого содержательный получится не очень большой. Но тем не менее красиво, да, красиво и приятно. Следующее, что можно сделать, после того, как проведен вот такой вот статистический обзор, то есть вы посмотрели, как работы распределяются, вы выписали эти циферки, то есть благодаря этому вы можете понять и динамику развития отрасли, и тех авторов, которые внесли наибольший вклад, но все это с статистической точки зрения. Да? А дальше проводится уже работа более серьезная, это именно контент-анализ. Контент-анализ делается на основе прочтения работы. Здесь уже просто так никакие формальные способы не помогут. Поэтому для начала нужно выбирать наиболее значимые статьи к прочтению. Как наиболее значимые? Ну, либо по числу цитирований смотреть, да, либо если что-то вы узнали, допустим, узнаваемый автор, или узнаваемая аффилиация авторов. Ну, допустим, автор работает в Массачусетском технологическом университете. Вы такие: о, ну там плохого не напишут, можно посмотреть. Я рекомендую на данном этапе действовать понемножку, отбирать примерно по 10 работ, то, что вы в состоянии за раз там, или за день, или за 3 дня прочитать и как-то описать. А потом уже добавлять еще какое-то количество работ каждый раз и смотреть, что это новое они вам дают. Когда вы читаете статьи на данном этапе, какие-то непонятные места можно опустить. Ну, допустим, вы читаете хорошую экономическую или управленческую статью, и там встречается использование незнакомого вам математического аппарата. Ну, можно не ломать голову, не разбираться на данном этапе в различных формулах, просто понять, что это за метод и какие результаты он дает. Все, этого достаточно. Далее по каждой статье я рекомендую выписать следующую аннотацию, причем максимально конкретно, собственными словами. Во-первых, какую проблему авторы пытались решить, какие методы они при этом использовали и что они получили в результате. Вообще говоря, если авторы хорошо пишут, то все ответы на поставленные вопросы вы найдете сразу в аннотации, максимум плюс еще введение и заключение. Надо сказать, что высокорейтинговые журналы, особенно англоязычные, они заставляют авторов писать именно так, структурированно. Ни одну твою статью высокорейтинговый журнал не возьмет, если ты явным образом не выпишешь цель исследования, методы исследования, результаты исследования и еще много чего. Если же вам попалась плохо написанная статья, но тем не менее интересная,
то здесь придется разбираться самостоятельно. К сожалению, вот в русскоязычном сегменте до сих пор принято, что научная статья это может быть просто вот такой вот поток сознания. Человек там пишет, вот как говорит, да, то есть начало и дальше, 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 дальше. И очень трудно выделить, где же сама эта постановка задачи, где же он говорит о том, какой метод используется, и где же какие результаты он получил. Зачастую сам автор этого не до конца понимает. Ну, вот если вам попалось такие работы с потоком сознания, то для начала можно попробовать разделить их просто на две большие группы по методам. Это статьи, где применялись количественные методы, то есть авторы что-то там измерили, что-то посчитали, какие-то данные использовали, либо самостоятельно их набирали, либо данные статистики использовали. И качественные исследования, то есть где авторы просто описывают явление или процесс без обращения к количественным показателям. Просто какие-то качественные характеристики процесса показывают. Ну, для начала этого может оказаться даже достаточно, если нет, то чуть позже можно разобраться более подробно. Давайте теперь посмотрим примеры визуализации, как можно показать проблематику, да, распределение вот этих вот статей, которые вы отобрали для контент-анализа уже по проблематике. Ну, сразу скажу, что первая вот визуализация, представленная слева на слайде, это уже просто высший пилотаж. Здесь далеко не все авторы способны вот так структурированно показать проблемную область. Это пример из статьи, где изучается применение технологии блокчейн для решения проблем циркулярной экономики, и авторы, соответственно, разделяют всю область, выделяют барьеры для внедрения циркулярной экономики, они выделяют технологии блокчейн в интернете вещей, и дальше они смотрят различные подходы циркулярной экономики, которые используются в практике, разделяют их по подходам. Дальше выписывают еще и по секторам, там это пластик, или это энергетика, или другие сектора, там сельское хозяйство и так далее. И вот таким образом они уже, по сути, дают инфографику всей проблемной области. Это очень качественная сделанная визуализация. Конечно, вот к такому нужно стремиться, но вряд ли с первого раза это получится. Справа пример попроще. Это вот как раз из нашей статьи. Здесь просто сделана столбчатая диаграмма. Опять-таки мы смотрели, как применяется определенный математический аппарат в сегодняшнем дне и разделили работы таким образом. Где применялся этот математический аппарат для решения проблем в банковской сфере, значит, это банки. Где для решения проблем в инновационной сфере, значит, это инновации. Где-то для решения проблем в сфере здравоохранения мы тоже выделили здравоохранение. То есть получилась вот такая вот разбивка по секторам, и мы представили просто по годам и по количеству работ получилось вот такое вот распределение доли. Ну, конечно, не так замечательно, как первая картинка, но тем не менее тоже есть какое-то понимание, как можно распределить, ну, как эта проблематика структурирована и как здесь динамика, то есть в изменении по времени в этой структуре происходит. Следующие примеры визуализации это вот тоже проблематика. И вот с левой стороны слайда здесь рассматривается явление, которое называется эффектом бумеранга или еще иногда эффектом отскока. Это тоже в экономике природопользования такой часто встречающийся эффект. И вот вся проблемная область распределяется еще и на несколько вот таких вот 4 здесь выделяется области. То есть статьи, посвященные эволюции самого определения, то есть кто как его определял, где, когда, почему и так далее. Это вот авторы выделили в одну группу статей. Другая группа статей – это именно те триггеры, то есть те явления, которые запускают этот эффект. Они выделили все статьи в эту группу. Следующая группа – это подходы для изучения, то есть все статьи, которые именно развивают методологию. И четвертая группа – это
типы и механизмы. То есть где, как, когда, каким образом проявляется этот эффект. Они попытались, эти авторы, выделить типы и механизмы его проявления. И у них получилось вот такое вот распределение работ в проблемной области. Выделили они 4 основные темы. Следующая картинка с правой стороны слайда. Здесь тоже вы видите тематический фокус. Здесь тоже речь идет о циркулярной экономике. И разбили все статьи, выделили группу статей, где говорится о цифровизации, то есть об использовании цифровых технологий и как они влияют на циркулярную экономику. И дальше уже эта группа статей еще разделяется на более узкие темы. Следующее, они выделили большой кластер статей по проблемам и барьерам вот этой вот цифровизации простите, в циркулярной экономике. Тоже здесь выделили, соответственно, подтемы. Дальше выделили возможности, что дает возможность для применения цифровых технологий и решения проблем циркулярной экономики. Тоже разбили статьи. Ну и, соответственно, еще один кластер выделен, и уже дальше идет распределение. Тоже очень красиво сделано, просто замечательно, вот очень хорошо понимаешь вообще, какие работы, по каким идут направлениям, и уже в рамках какой-то конкретной темы дальше можно развивать свое исследование. Но опять-таки надо сказать, что это высший пилотаж. Теперь, пожалуйста, вот визуализация результатов в разбивке по методам. С методами, ну, тут отдельный вопрос, конечно. Честно говоря, в экономике, в управлении есть с этим определенный хаос. Многие люди называют методами то, что, по сути, методом не является исследование. Некоторые не знают названий методов правильно. Поэтому разбивку по методам тоже делать бывает непросто. Но если, опять-таки, вы работаете с хорошо структурированными работами, где авторы сами прописали названия своих методов, где они их как используют, то здесь будет вам полегче. Ну и, в принципе, все, что видите, это, по сути, просто сначала табличка, есть различные методы и количество статей, в которых они применялись. То же самое сделано в качестве столбчатой диаграммы. И с правой стороны слайда немножко более сложный вариант. То есть вот есть определенные работы прям указаны, какие методы применялись в этой работе. И еще отдельно прописано отдельным столбиком, какие использовались процедуры анализа данных. Потому что это тоже есть определенное подразделение, да, сама исследовательская методология и именно так, как обрабатываются данные. Ну, давайте просто поясню. На примере вот как раз первой и второй работы, если мы посмотрим именно исследовательскую методологию, они здесь одинаковые. То есть это количественный метод, данные собраны с помощью опроса и проводится cross-sectional study, то есть имеется в виду, данные сравниваются по разным секторам экономики. А вот именно техника обработки данных немножко разная. То есть если в первой статье используется факторный анализ, дальше там рассчитываются среднеарифметические, стандартные отклонения, корреляции, то во второй работе используются только вот эти вот описательные статистики, средние стандартные отклонения и корреляции, факторный анализ не проводится. Вот то, что мы видим различия, допустим, в этих работах сразу же, как только смотрим на такую табличку. Итак, очень легко систематизировать результаты, если вот вы работаете с такой темой, когда у вас изначально есть какая-то гипотеза, и вы проверяете и смотрите работы, да, где эта гипотеза была подтверждена, а где эта гипотеза была опровергнута. Это часто бывает. У нас экономическая теория сегодня дает очень много красивых гипотез, и многие исследователи либо подтверждают их либо опровергают на своих данных. Ну, допустим, есть такая вот красивая гипотеза о том, что доля
труда в ВВП страны, если она вырастает, то это влияет определенным образом на неравенство. И, соответственно, если снижается тоже. И вот многие исследователи что-то там проверяют, и результатом, собственно говоря, является либо они подтвердили эту гипотезу, либо они ее опровергли. Вот если это ваш случай, вы смотрите, в каких источниках была подтверждена гипотеза, а в каких опровергнута, то здесь все это можно очень красиво показать, как в данной табличке, то есть приводится сама работа, приводятся данные, то есть по каким странам проводилось исследование, за какой период, какие метрики, то есть какие показатели использовались для измерения тех или иных процессов, какой метод исследования, ну здесь все эконометрические методы, просто разные немножечко модели, какие методы исследования использовались, и подтвердилась гипотеза или нет. Ну вот там, где прочерки, то есть это значит, что на каких-то данных она подтвердилась, на каких-то не подтвердилась. Там, где что-то написано, ну, значит, вот, допустим, на Рич, это там богатые страны, она у нас не подтвердилась, на Пура вообще непонятно, что происходит. Ну, вот такой вот способ систематизации результатов очень хороший. Здесь как бы очень понятно, что является результатом и как это можно систематизировать. Пойдем дальше. Ну, следующий пример визуализации– это когда мы пытаемся написать не только результаты, которые получили авторы, но еще и вот тот самый knowledge gap, то есть а что осталось недоисследованным, то есть что еще нужно изучать. Ну, просто посмотрите как пример для того, чтобы вот выписать так свою предметную область, это, конечно, нужно сильно постараться, далеко не все в состоянии это сделать, не с первого, не даже не со второго, не с третьего раза, но тем не менее, опять-таки, это то, к чему стоит стремиться. То есть берется тематика, вот она выписывается, если мы посмотрим с левой стороны слайда, опять-таки у нас здесь циркулярная экономика, подходы и практики. И выписывается, а что здесь так и осталось недоисследованным. Другая табличка с правой стороны слайда тоже выписывается тема, выписывается, что осталось недоисследованным, и еще добавляется одна колонка, где авторы статьи выписывают, а какие потенциальные исследовательские вопросы могут быть теперь сформулированы. Опять-таки подсказка. Если вы читаете хорошо структурированно написанную статью, сами авторы обязательно должны в заключении указать, что осталось неисследованным. Это называется limitations of the study. То есть сами авторы пишут, что мы получили результат, но только вот в таких-то условиях. А вот такие-то условия мы не проверили по какой-то причине. Там не хватило данных или еще что-то, или это требует там нового поиска и так далее. То есть если у вас хорошо написаны статьи, то вот эти вот все knowledge gaps и limitations вы выпишете достаточно легко. Если вам попались плохо структурированные статьи, ну, возможно, этот момент у вас не очень хорошо получится, но все-таки попытаться сделать это стоит. Все это, конечно, высший пилотаж, опять-таки. Давайте обратимся к более простым вариантам. Более простой вариант, когда вы делаете литературный обзор первый раз, можно использовать такие вот обобщенные словесные конструкции, которые позволяют разложить статьи на две-три крупные группы по основным аспектам. Ну вот, например, первый круг проблем посвящен тому-то, тому-то, тому-то. Эти вопросы изучались в работах, и дальше вы перечисляете те работы, в которых изучались именно эти аспекты, и приводите какие-то примеры. Например, Иванов в своей статье такой-то показал, что. То есть какой-то осветили один аспект, который встречается во многих публикациях, потом переходите к следующему аспекту и пишете. Второй круг проблем касается того-то, того-то и того-то. Дальше третий круг проблем связан с тем-то, с тем-то и с тем-то. То есть вы сами сначала делите статьи по тематике на две-три группы, и дальше каждую группу просто описываете словами. Второй пример. Допустим, вы начинаете писать опять-таки с какой-то проблемой и начинаете так.
наиболее сложной проблемой в данной области, решение которой посвящено наибольшее количество работ, является, и дальше пишите, что это является. И дальше уже раскрываете свою мысль более подробно. Третий пример. Большинство авторов выделяют и так далее. Вот все эти словесные конструкции я тоже когда-то подчерпнула из каких-то работ, когда читала, и теперь часто их использую сама. Пожалуйста, можете пользоваться. Это вот просто клише, такие словесные клише, в которые вы облекаете свои результаты. Ну и еще есть один способ, самый простой, это если вы хотите разбить все эти статьи по нескольким темам, можно просто разбить все это на подпараграфы, да, то есть название подпараграфа выделить, дальше описать работы, которые посвящены вот именно вот этой проблеме, еще выделить подпараграф и так далее. Ну, конечно, здесь не должно быть, там, скажем, 20 подпараграфов. Опять-таки, это хорошо работает, когда вы разделяете свои статьи там, ну, на такие вот 3-4 основные проблематики из того, что вы уже прочитали. Если же мы говорим о литературном обзоре как части курсовой работы или как части ВКР, или как части диссертации. Как я уже сказала, систематический литературный обзор в этом случае, как правило, бывает излишним. Вот это вот вся описательная статистика, распределение по авторам, распределение по журналам, по областям знаний, она может быть опущена. Но, тем не менее, вставить какой-то график, который показывает, что количество публикаций в данной тематике с каждым годом растет, это не помешает. Это позволит вам обосновать актуальность выбранной тематики, что вот вы смотрите, какое количество работы, как быстро оно растет. Поэтому, в принципе, такое вставить вполне себе можно. И сделать это несложно. То есть провести разбиение по годам– это самое простое. Дальше. Опять-таки я советую пользоваться вот такими вот словесными шаблонами для группировки статей по проблематике. Дальше уже работы, так как их у вас не так уж много, да, там не 150, а всего, допустим, 50, то можно их проанализировать, особенно основные работы, более подробно. И даже вполне уместно цитирование отдельных особо важных фраз, которые вы нашли, особенно важных идей или каких-то особенно важных результатов. Подчеркните обязательно для себя те результаты, на которые вы в дальнейшем будете опираться в своей работе, то есть что вы будете потом использовать в своей работе. И также тоже хорошо бы подчеркнуть в конце недостаточную изученность той проблемы, которой непосредственно посвящена ваша работа. Когда вы пишете курсовую или дипломную, как правило, научный руководитель вам изначально подсказывает, в каком русле будет развиваться ваша работа и какую конкретно задачу вы будете решать. Так вот, проведя литературный обзор по всей тематике, вы потом к этой вот непосредственной задаче должны подвести мостик, чтобы показать, что это важно, это актуально, это недостаточно изучено, этим имеет смысл заниматься. Когда проводите литературный обзор, я бы еще рекомендовала обратить внимание на несколько моментов. Во-первых, очень полезно обращать внимание на те источники данных, которые используют авторы. Из каких баз они их берут, из каких источников. По идее, это все должно быть указано. Обратите внимание, потому что для своего исследования очень важно найти данные. Второй момент. Обращайте внимание на дизайн исследования. Ну, дизайн исследования мы понимаем именно в смысле, как это термин, он используется в науке сейчас. Дизайн исследования– это именно как ставится научная задача и какие методы и подходы подбираются к ее решению. То есть вот вся вот эта вот схема исследования. Обращайте внимание, потому что очень часто вы можете взять чужой дизайн исследования и либо повторить его, ну, скажем, на собственных данных, либо адаптировать под решение своей собственной задачи. Обращайте внимание на повторяющиеся вещи. Допустим, упоминание одних и тех же работ,
одних и тех же концепций, одних и тех же гипотез и терминов. Это, скорее всего, вот то ядро научной проблематики, с которым вы сталкиваетесь и которое, возможно, вы еще не знаете, но обязательно должны узнать. Обращайте внимание на изящные словесные конструкции. Чтобы хорошо писать, надо где-то этому научиться. Когда мы читаем чужие работы, если вам понравился какой-то словесный оборот, запишите себе, вы можете это использовать в следующий раз. Так как я часто пишу на английском языке, и все-таки английский язык, хоть я его и хорошо знаю, но он для меня не родной, если я вижу красивую фразу на английском языке, я ее прям выписываю для себя, чтобы в будущем где-то использовать. Ну и, конечно, когда вы читаете чужие работы, у вас возникнут и собственные идеи, собственные мысли. Подчеркивайте их, где-то записывайте, потому что они могут уйти. Если вы их вовремя записали, то потом уже вы сможете их проанализировать, обратить на них внимание и использовать в своей дальнейшей работе. Итак, важнейшими итогами литературного обзора должны стать следующие вещи, которые вы видите сейчас на слайде. Это то, к чему мы стремимся. Мы должны достичь понимания своей темы, терминологии, которая в ней используется, и основных концепций. Мы должны почерпнуть идеи по дизайну собственного исследования. Мы должны понять, что происходит с данными, где их основные источники, откуда их брать. Мы должны прокинуть мостик к обоснованию важности собственного предмета или объекта исследования. Ну и, конечно, литературный обзор даст вам список источников, который является неотъемлемой частью любой работы и должен быть, конечно, представителен. Вот такие вот результаты у нас должны получиться. Итак, я надеюсь, что этот материал вам поможет сделать хороший литературный обзор по своей научной тематике. Кстати, вы можете поделиться этим материалом со своими друзьями, знакомыми, кто сталкивается с подобными проблемами, что нужно провести, собственно, научное исследование, и непонятно с чего начать. И я желаю вам всего хорошего. Останутся вопросы, пишите в комментариях, попробуем в них разобраться в следующий раз. Всего доброго, пока-пока.